Здравствуйте. Здесь Да, что произошло, что случилось? Сдох. Я вот что случилось. Веса много гонял, просто сил не хватило. Сделал все, что мог, все, что позволял организм. Все. То есть, причина в тебе? Да, причина во мне. Что тебе такие выводы сделали? Вес гонять вообще не буду, буду боксировать на следующий же год сразу в 64 на чемпионате Украины. И все, никогда больше в жизни не буду гонять ни одного килограмма. Все, буду работать, как и работал. Вот и все. Еще один вопрос. Как первый раз ты дебютывай на Олимпиаде. Как оно вообще? Апостфера... Обидно. Обидно просто и все. Такое, ну и как бы не хотелось команду подводить. Стыдно немного. Ну, так. Тяжело было первому начинать вообще соревнования бокса. Ну, конечно, да. Я как самый молодой, у меня еще опыта как бы нету. Вот ну, Соревнования такого уровня это тяжелый как бы стресс. будет хорошо дальше. Спасибо вам большое.